Всем привет! Сегодня у нас такой маленький челлендж. Сегодня мы с Кириллом строим два самолета на скорость пилотажа. Вообще появилось свободное время от учебы, от всего. В общем, Да. Коронавирус продвигает моделизм. Мы только за. Поэтому мы сейчас будем вытворять наши инженерные мысли в явь и постараемся за наикратчайшее время из привычных нам материалов собрать что-то более-менее летающее. В общем, какая-то часть заготовок у нас уже присутствует, там какие-то поломанные крылья от нелетающих самолетов, от разбившихся. В общем, будем останавливать. Короче, что есть, из того и будем собирать эту кашу. Ну и, соответственно, сейчас таймлапс. Прошел уже час, мы будем сейчас хвастаться своими успехами. Я тут скрафтил вот такую вот боковинку фюзеля. Ну, в принципе, начертил это все. Ну, сейчас идут работает. Тем временем у Кирилла... За это время были начерчены приблизительные эскизы наших самолетов. Этот человек будет делать свой самолет по методу Из говна и палок. офигенного расхода материала. Я решил выбрать метод с использованием шпангоутов. В общем, таким образом я сделал пару шпангоутов. Да, не забудем, что... Нижнюю часть фюзеляжа, сейчас будут боковинки, вот, все остальное. Не забудем сказать, что Кириллу не нравится то, что он строит, поэтому он задумается над тем, как это все переделать с нуля. Найс. Ну, короче, что, дальше таймлапс. Это уже третье включение. На данный момент мы уже по чуть-чуть достраиваем, что-то собираем в кучу, начинаем склеивать. В общем, очертания самолета начинают вырисовываться постепенно. Да. У меня уже по чуть-чуть крылышки появляются. Если бы не этот хороший человек, у меня почти стабиль был. А тебе не надо будет? Ну а так был бы сейчас. Будет чуть-чуть попозже. Ты иди ты. Ну короче, такие вот дела. Ну, дальше таймлапс.
прошло еще 2 или 3 часа. Или Мы- еще больше. Мы не включались, потому что, ну, смысл, никакого особо прогресса не было на этих отрезках. Но сейчас у меня уже почти готовый фюзель, есть хвостовое оперение какое-никакое, ну, сейчас мотораму делаю. Ну, в общем, я начал обшивать шпангоуты кусочками пенопласта, получается вот такая красота. Тут нашпиховано иголочек, это было немножечко неприятно, когда я делал мне пальцы, потому что надо иметь прямые руки. Но мы делаем быстро, нам хорошо. Да, но до следующего включения. Короче, на сегодня мы заканчиваем работу. Сейчас Кирюша ищет тягу последнюю, или доделает, или ищет. Это самое устанавливает. Мы заканчиваем и уже завтра продолжим подключать электронику. У меня получился вот такой вот пепелац. У Кирюши вот такая вот работа. Вот. Мы просто очень сильно устали и в один день не укладываемся. Мы уже 14 часов сидим подряд, работаем. Ну, напряжно. Поэтому для вас через 5 секунду, а для нас уже через несколько часов, может быть даже больше 12, и встретимся на полетах. Сегодня уже второй день того, как мы собираем эти прекрасные самолеты. Кирилл сказал, что мы выйдем в любую погоду. Поэтому в середине марта выпал снег. Да. Еще немножко ураган, хотя вот конкретно в данный момент ветер немножко стих. Надеемся, так в ближайшие полчаса будет. Вот. Вот можете посмотреть на этих красавцев. Ну и дальше полеты. Это барабан просто. Сколько снимать? Еще долго снимать? Ну, весь полет до посадки.
А? 30-40. Что? Помню.